Вітаю вас, Люба Церква. Знаєте, я вам хочу сказати, ну, у мене теж росте маленький, маленький синочок, і Яков Олексійович сказав, треба проповідувати для дітей, тире для взрослих. Ну, в семінарі такому не учать, знаєте. І я хочу сказати, це нелегко. Это нелегко, ну, как бы для детей, ну, легче проповедовать, ну, лично для меня, ну, каким-то наркоманам, каким-то бандитам, каким-то там э, крадиям, чем, ну, вот сейчас рассказывать. Но Бог благословил, слава Богу, просил у Бога мудрости, знаете. И хотел э, ну, пригласить наших детей, если там где-то они есть, там, если детки есть, я много времени не займу. Кто дослушает до конца, есть смоколыки. И поэтому, да, как написано в Писании, кто, кто претерпит до конца, тот спасется. В нашем случае, кто претерпит до конца, тот получит смоколык. Потому что Марик там сидел уже такой, смотрел на смоколык и думал, как же ж ее, наверное, ж там... Может попросить, может взять. И, знаете, хотел спросить у детей, ездил кто-нибудь на поезде, детки. На поезде ездили кто-нибудь? А что надо для того, чтобы поехать на поезде? Да, вот подсказывают взрослые, билеты надо. И хотел вам рассказать одну историю про два билета была, представьте, семья, ну, верующая семья, родители, мама, папа и мальчик. Ну, такой маленький, ну, как маленький, лет 7-8. И эта семья была верующая. Но у родителей были неверующие бабушка с дедушкой. И вот приехали однажды бабушка с дедушкой погостить в гости к детям своими, проведать внука. И вот они гостят, и бабушки звонят на телефон и говорят, вам нужно срочно вернуться домой, потому что вам надо оформить какие-то документы там. И вот дедушка с папой едут на вокзал за билетами, покупать билеты на поезд, приезжают домой, и говорят, слушайте, дедушка говорит, слушайте, ну мы билеты не взяли, мы приехали, билетов нет, и еще на сегодня нет, и еще я больше скажу, нет, и на ближайший месяц. Бабушка расстроилась, что же нам делать, папа ушел на работу, а сынок остался с бабушкой, с дедушкой, и начал говорить им про Бога, рассказывать и говорить, слушайте, ну Бог всесильный, Бог может все решить. Давайте ну, встанем на колени и помолимся. Ну, бабушки с дедушкой уже просто ничего не оставалось делать, это была их последняя надежда. Они встали на колени, помолились, и этот маленький сынок говорит, Боже, сделай так, чтобы появились билеты, и бабушка с дедушкой могли поехать и решить свои проблемы, которые у них там возникли. И знаете, только они встали с колен, прошло чуть-чуть совсем времени, и тут звонок с вокзала, потому что дедушка оставил номер телефона и говорил, если появятся билеты, то ну, вы позвоните. Но продавщица, кассирша говорила, что такого невозможно, ну, это, не, это невозможно, ну, вряд ли они появятся. И тут звонят с вокзала и говорят, дедушки, знаете, есть как раз два билета. И вот этот маленький мальчик говорит, где человек ставит точку, то есть то Бог ставит запятую. И хотел с вами сегодня проповедь назвал свою Говори с Богом, и он ответит. И хотел прочитать из Библии Иеремия, 33, 33 глава, 2, 3 стих. Так говорит Господь, который сотворил землю, Господь, который устроил и утвердил ее, Господь, имя ему. Взови ко мне, и я отвечу, покажу тебе великое и недоступного, чего ты не знаешь. Знаете? И первое, что мы тут видим, что Бог, он Творец, он Владыка, он Владыка всего. И в начале стиха, ну мы видим, что Он сотворил весь мир, управляет миром, да, и это значит, что ничего не выходит из-под из Его контроля, и Он знает, что мы чувствуем, Он знает, о чем мы мечтаем, Он знает, о чего мы боимся, Он знает все, ну, Он все так же сидит на троне, ну, и... Когда Бог сотворил небо и землю, животных и человеков, ну, Он сделал все совершенным. Это значит, что Он знает, что нам нужно даже лучше, чем мы сами. Знаете, порой ну, мы хотим чего-то, но Бог нам не дает, потому что Он знает, что это нам будет во вред. И знаете, Бог не просто создал мир. Создал мир и ушел, знаете, ну как бы сделал свою работу и ушел. Нет, Бог остался. И Бог также управляет этим миром. Он сейчас все продолжает держать, все под своим контролем. И каждый день, каждую минуту заботится и о Земле, и о Солнце, и о нас с вами. И представьте себе, как мама вот, ну... Бог творец и мама творец на кухне, да? Вот представьте, как мама творит пирог, то есть месит тесто, там замесила тесто, все сделала ну, по рецепту, то есть поставила его в духовку, выпекла пирог. И знаете, так же самое и, ну, чтобы пирог был готовый, то есть приготовила, и то же самое делает Бог. Бог тоже печет нашу жизнь, Он знает, какой она должна быть и помогает нам испечь что-то хорошее в нашей жизни. И Бог не просто великий Творец, но и наш заботливый Отец, когда нам страшно и кажется, что все идет не так, как мы, не так, как мы хотим, мы можем доверять Богу, потому что Он знает, что делает. И Второе, о чем хотел говорить, это Бог приглашает нас молиться. Слова ⁇ Взови ко мне ⁇⁇ это приглашение от Бога. И Он ждет, что мы придем к Нему. Он знает, Он, он не занят, Он не раздраженный, не говорит ⁇ Давай потом, давай попозже ⁇ Он всегда готов с нами общаться, Он всегда ждет. Он как папа, который всегда рядом и говорит. Я с тобой. Я с тобой, и Он всегда готов слушать нас. Бог хочет, чтобы мы разговаривали с Ним. Он ждет наших молитв, потому что любит нас, как Отец любит своих детей. И знаете, когда ребенок хочет что-то от своих родителей, Он просит их об этом. Бог тоже хочет, чтобы мы приходили к Нему с просьбами радостью и даже страхами. Бог хочет, чтобы мы пришли к Нему в любой ситуации. Он с любовью ждет, когда мы обратимся к Нему. И дальше, говорится, ⁇ Взови ко мне, и я отвечу. ⁇ И Бог слышит все наши молитвы. Бог слышит все наши молитвы всегда и везде, и мы можем быть уверены, что Бог слышит каждую нашу молитву, даже если мы говорим тихо где-то там, чтобы никто не видел, никто не знал, если даже если мы даже говорим мысленно, Бог слышит и, и эти молитвы. И Бог знает наши мысли и желания. И знаете, Даниил молился. Три раза в день, тогда, когда, это все, ну, когда царь запретил молиться, да, и Бог услышал его, Бог услышал его молитвы и спас его от, от, от львов, да, в, которые его кинули. И э, можно молиться в любом месте, в любое время, быть уверенным, что Бог э, нас слышит. Не думайте, что наши молитвы остаются без ответа. Даже если мы не сразу видим результат, Бог уже работает над нашей ситуацией. И следующее, о чем хочу говорить: Бог всегда отвечает на молитву. Бог говорит: Взови ко мне, и я отвечу тебе. Это не, это не значит, что Он даст нам в, ну, все, что мы просим. Все, что ну, мы хотим, Он даст нам то, что нам необходимо, и лучше для нас. Даже если мы этого сразу не понимаем, Бог всегда отвечает на молитву, но не всегда так, как мы этого ожидаем. Иногда Бог отвечает быстро, иногда нужно ждать, а иногда ответ бывает не таким, как мы Его ожидаем, да? иногда это просто, да, и сразу, как в этой истории с, с билетами, да, то есть помолились и сразу вот тебе билеты. Иногда это подожди, подожди еще немножко, а иногда это нет, потому что у Бога есть что-то лучшее для нас. Апостол Павел трижды простил Бога избавить его от жала в плоти. Но Бог сказал, довольно для тебя моей благодати. Это написано в Коринфянам, 12 глава, 7-9 стих. И чтобы я не превозносился чрезвычайностью откровений, дано мне жало в плоть. Ангел сатаны удручать меня, чтобы я не превозносился. Трижды молил я Господа о том, чтобы удалил его от меня. Но Господь сказал мне, довольно для тебя благодати моей, ибо сила моя совершается в немощах, и потому я гораздо охотнее буду хвалиться своими немощами, чтобы обитала во мне сила Христова. И мы видим, да, что Павел молился про силу Бога, но Бог сказал нет, нет, хватит. И это значит, что иногда Бог дает нам не то, что мы хотим, не то, что мы желаем, а что нам действительно нужно. И ты можешь просить, знаете, как ты можешь просить у родителей мороженое, да, но у тебя ангина. Ну и родители тебе не дают мороженое не из-за того, что они злые или плохие. Родители не дают тебе мороженое из-за того, что они заботятся о тебе и любят тебя. И они знают, что это мороженое просто пойдет тебе во вред, но оно не принесет тебе пользы, а наоборот навредит. Также и Бог в нашей жизни. Бог знает, когда и как лучше ответить. Бог всегда отвечает на молитву, потому что Он любит нас даже, когда Его ответ нет. И, это, и ответ нет это тоже из любви к нам. И последнее, о чем я говорил, это Бог открывает нам то, что мы не знаем. Он говорит, покажу тебе великое и недоступного, чего ты не знаешь. Бог не только отвечает на молитвы, но и открывает нам истину, которую мы сами не могли бы понять. Это значит, что когда мы приходим к Богу, Он может показать нам то, чего мы не понимали раньше. Например, почему случились ну, такие трудности в нашей жизни, как правильно поступить, почему... Ну, Разные ситуации. И когда Иосиф оказался в Египте, он не понимал, почему с ним случилось столько трудностей. Но позже Бог ему показал: Бог ему показал, что это было частью Божьего плана спасти всех. В бытие 5:20 написаны такие слова: Вот вы умышляли против меня зло, но Бог обратил это в добро, чтобы сделать то, что теперь есть, сохранить жизнь великому числу людей. Да, мы все знаем историю про Иосифа. Его продали, его продали братья в рабство, его там садили в тюрьму, там, и ну, он претерпел столько много разных ситуаций, его обвиняли там в том, чего он не делал, ну как бы и незаконно, ну можно сказать, посадили в тюрьму, да, но он прошел эти испытания с Богом, и Бог ему открыл, для чего он это сделал. Казалось бы, тех братьев, которые ну, его продали, ну, на них затаить обиду, и когда будет возможность просто отомстить их, нет. Ну, Бог дал ему ответ четко, и он сказал, что обратил это в добро, чтобы весь народ, который придет с ними, спасся, знаете. И Даниил молился Богу, и Бог открыл ему сны Нового Худоносора, да, то есть сны царя, и тоже, ну, тем самым, как бы, Даниил, 2 глава, 19 стих. И тогда открыта была тайна Даниилу в ночном видении, и Даниил благословил Бога Небесного. То есть, когда мы просим у Бога, когда мы разговариваем с Богом, имеем общение, мы просим, и Бог нам открывает, открывает то, чего мы не знаем, то, чего, ну, ну реально не можно знать, ну как Даниил, ну откуда он знал, ну что там приснилось царю, причем царь не рассказывал этот сон, да, ну и все мудрецы Вавилона, там все сновидцы Вавилона не могли рассказать, и Бог открыл одному Даниилу. И когда ты не понимаешь, почему и что происходит в твоей жизни, приходи к Богу и проси Бога открыть тебе истину. Когда не знаешь, что делать, молись. И Бог даст тебе ответ. Знаете, и хочу подвести итог, о чем мы говорили: Бог все сотворил и продолжает заботиться о мире. О каждом из нас Ему просто нужно доверять. Второе, Бог сам приглашает нас молиться. Это значит, что Ему не все равно, что мы чувствуем и что мы переживаем. Третье Бог всегда слышит наши молитвы, даже если мы шепчем или молча молимся про себя. Четвертое, что Бог отвечает на наши молитвы. Может сразу, может позже, может по-другому, но всегда Он отвечает это по любви. И пятое, о чем мы сегодня говорили. Бог открывает нам то, чем, чего мы сами не знали. Если мы молимся, Он помогает нам понять то, что было непонятно молитва это разговор с любящим Богом который все знает все может и всегда рядом он хочет чтобы мы говорили с ним и ждали его добрых ответов Аминь давайте встанем помолимся у кого есть желание помолитесь может из деток у кого-то есть желание Бог Святой, мы славим Твое имя, благодарим за Сына Твоего, Господь, и мы благодарны за то, что Ты у нас есть, Господь. Мы благодарны, что мы можем приходить к Тебе в молитве, Господь, и Ты знаешь, что мы чувствуем, что мы переживаем, Господь. Ты всегда слышишь наши молитвы, отвечаешь нам на молитвы, Господь, и благословляешь, Господь, и Ты хочешь нам, Господь, добра, Господи, и мы благодарны Тебе, Господь. Помоги нам приходить к Тебе, Господь. Давай желания, Господь, у кого нет желания, Господи. Ну, э, давай нам, Господь, молиться Тебе, иметь общение с Тобой. Славим Тебя и благодарим за все. Отец, Сын и Дух Святой. Аминь.